В наличии стильный камин Талия от завода Сибирь. Внутри футирован шамотным кирпичом, выполнен из толстостенной стали. Это идет мощнейший отопительный прибор, потому что в нем есть конвективные кожуха. То есть холодный воздух заходит снизу под камин, нагревается через камин и выходит уже горячий воздух. Есть регулировка верхнего горения, есть регулировка нижнего горения. Такая красота в наличии.